Вот такая вот, друзья, чудо лампа декорация. Работает на батарейках. Надо, чтобы чуть-чуть хоть темно было. Сейчас еще раз свет выключу, покажу вам это дело все в темноте. То есть реальный эффект огня. Вот такая вот эта коробочка у нас. EasyMax LED огонь. Прикольная штучка. Рекомендую однозначно. В общем, лайк за видос. Всего наилучшего. Пока.